я расскажу о двух параллельно существующих методах ведения лексикографической информации в рамках проектов Wikimedia. Ну, все вы слышали о Вики-словаре, то есть это раздел Wikimedia, который появился достаточно давно. Он достаточно сейчас уже большой, на многих языках он существует, 170, по-моему, языковых разделов существует. Соответственно, от Википедии он отличается тем, что в нем хранятся информация именно о единицах языка, а не о понятиях. И поэтому он, в частности, с новым проектом Викиданные пока слабо взаимодействовал, как раз вот вследствие этого, потому что Викиданные изначально были направлены на введение понятий. То есть элементы, они относились именно к понятиям. И поэтому Викиданные связывали статьи Википедии между собой, какие-то свойства им приписывали и так далее. А Вики-словарь был не задействован. Но с недавнего времени ситуация изменилась, и появился специальный тип страниц, которые как раз относятся к лексикографии. Ну и давайте сравним, как они соответствуют друг другу, страницы Викиданных и страницы Вики-словаря. Ну, я буду говорить на примере русского Вики-словаря. Мне он и более близок, и больше нравится по многим причинам. Он достаточно большой, то есть если смотреть чисто по количеству страниц, он, по-моему, где-то на 4-м месте находится. Но если смотреть именно по количеству введенных слов, то он окажется на 2-м месте на самом деле. После английского, конечно. Но вот, например, французский Вики-словарь, в котором формально содержится более 3 миллионов страниц, он содержит кучу статей, кучу страниц не словах, а о словоформах. Если это все вычесть, то окажется, что там чуть-чуть поменьше, чем в русском Вики-словаре. Поэтому мы в этом смысле обгоняем. Антон, то есть, а тебя можно прервать вопрос? Да, можно прервать. Тогда такой вопрос. А в Википедии есть такое понятие, как глубина статьи. Это какое-то такое непростое понятие, там кучу разных параметров учитывают. Нет ли такого в Вики-словаре? Вот насчет этого не слышал, но это интересный вопрос, над этим подумать надо. Да, то есть зачем для Вики-словаря? Как связанность позволяет, глубина Википедии позволяет посмотреть, насколько сравнить, какая Википедия лучше проработана, то есть не просто по числу статей, а какие-то еще дополнительные параметры учитываются. И в Вики-словаре также, тут куча разных разделов статей, насколько они... Скорее всего, меньше вот это значение. Если формально те же характеристики, наверное, меньше, да, но и здесь немножко другая нужда, то есть если в Википедии каждая статья, она может почти бесконечно расширяться, добавляя в нее новую информацию и увеличивая ее размер, увеличивая количество ссылок, там, глубину и так далее, то все-таки страницы Вики-словаря, они некоторым образом ограничены, органично, то есть они должны описывать одну языковую единицу, и о ней бесконечно нельзя написать. То есть здесь скорее вопрос полноты покрытия стоит, конкретной единицы и полноты покрытия, например, какого-то языка. То есть насколько, грубо говоря, процентов создано статей о единицах конкретного языка. И вот здесь как раз можно опять же похвастаться, русский Вики-словарь обогнал все существующие русскоязычные словари по многим параметрам. Мы не знаем, на сколько процентов покрыл словарь язык, поскольку мы не знаем, сколько слов в языке. Да, это сложный вопрос, конечно, но можно оценить это, например, 2 способами. Первый способ — это взять все имеющиеся словари и как бы построить объединение вот этого множества слов. Тогда получится, я конкретно не проводил, но я думаю, порядка 300 тысяч единиц получится. Мы еще тем более не знаем полнота, качество. Качество как раз контролируется в русском словаре. Там есть уже и боты, и инструменты, которые ведут статистику некоторую. Вот за этим можно следить. Так вот, о количестве. Я думаю, в печатных словарях, если взять вот такую сумму всех слов, то получится число примерно 300 тысяч. Но это как раз получается, относится к зафиксированным языковым единицам. Так вот, внимание, в русском Вики-словаре описано уже более 400 тысяч единиц русского языка. То есть больше, чем суммарно во всех печатных источниках. Это как раз отличие берется из-за того, что
мы включаем многие единицы, не только те, которые были зафиксированы именно в каких-то словарях, а просто те, которые реально употребляются в языке. И вот в связи с этим можно взять какую-то вторую метрику, это взять просто большой массив текстов, составить конкорданс, то есть список слов, которые в нем использованы, и посмотреть вот это количество. Это, конечно, количество будет больше, но и списки здесь будут более грязными, то есть нужно приводить к начальной форме, нужно смотреть, нет ли там, не появились ли опечатки в виде как нового слова. То есть здесь больше работы по получению этого списка слов. Ну и участники используют тоже этот источник, то есть создают разные списки слов по, там, например, по массиву статей каких-нибудь новостных агентств или по массиву, по списку запросов в Яндексе. То есть разные списки создают для того, чтобы понимать, что мы еще должны описать, чего не хватает. Но здесь я конкретные проценты не могу сказать, то есть сколько еще осталось. Но вот, опять же, радостным событием для меня явилось, что вот есть один участник, VSALog, он увлекается русскими глаголами. Он тоже ведет список русских глаголов, которые нужно ввести, и, по-моему, в недавнее время этот список был полностью покрыт. То есть созданы близко к 100% покрытия именно русских глаголов. То есть здесь полнота уже почти достигнута. Так вот, если брать по количеству, то мы получаем больше 1 миллиона статей. И если конкретно говорить о русских языковых единицах, то получается чуть больше 400 тысяч сейчас покрыто. Так, ну и как выглядит статья в русском Викисловаре? Вот опять же, чем удобен именно русский раздел, тем, что структура жестко зафиксирована, и это помогает, например, машинной обработке в первую очередь, ну и четкому пониманию, что еще нужно описывать, что имеется в конкретной статье, и быстрому поиску нужной информации, наверное, тоже. Хотя некоторые спорят с тем, что всегда в каждой статье должны быть представлены все разделы, то есть не загромождает ли это, не создает ли вид пустой какой-то структуры без наполненности содержанием. Но с моей точки зрения это все-таки полезно, чтобы участники могли видеть, что же еще тут нужно добавить, как привести до полноты статью. Ну вот вы видите, какие есть разделы. Они, опять же, являются следствием из того, что Викисловарь декларируется как универсальный словарь, то есть в нем должна быть вся информация о данном слове. Это и написание, и склонение, и произношение, и различные свойства по значению, то есть семантические связи или просто описание самого значения, то есть толкование. Также происхождение слова, переводы на разные языки, участие во фразеологизмах, ну и так далее. И вот эти вот все разделы, они зафиксированы, так что первым делом, когда вы заходите в статью Викисловаря, вы видите вот такое содержание. Ну и вот как это выглядит именно в наполненном виде, более-менее. То есть здесь вот эти вот все пункты представлены. Есть разбиение на слоги, там произношение, во многих словах присутствует именно аудиофайл, который можно послушать, как это слово звучит. Опять же, в большом проценте статей уже выписана вот такая табличка, показывающая склонение этого слова. То есть произношение, оно машинное или кто-то? Нет, произношение, все аудиофайлы... Так, здесь нужно разделять. Есть произношение в виде транскрипции в международном фонетическом алфавите. Оно большей частью сейчас генерируется автоматически, то есть построены правила, есть модуль произношения, в который можно просто написать это слово, и этот модуль выведет реальное нормативное произношение слова. А аудиофайлы, конечно, записываются вручную, просто некоторые участники либо этим целенаправленно занимаются, либо просто отыскивают какие-то уже введенные в свободных источниках вот аудио произношения именно этого слова. Так что это, конечно, вручную. Я думаю, в источниках не особо получится, потому что если там какой-то текст,
то там будет слово в каком-то наклонении и склонении. Да, Нам нужно инфинитив или именительный да, падеж. конечно, хочется слово как отдельное, как отдельно произнесенное иметь, а не в рамках этого текста. К этому, конечно, конечно, именно в таком виде собирается. К модулю генерации и транскрипции вы имеете отношение? Можно вопросы по нему задать? Нет, я только им пользуюсь, я его не разрабатывал, да. Кстати, насчет аудио появился один недавно удобный инструмент, даже отдельный сайт, вики-сайт Lingua Libre, в котором очень удобно массово записывать произношение слов. То есть всем рекомендую зарегистрироваться там и просто какой-то список слов создается, вы наговариваете на микрофон, я пробовал на ноутбук, вполне качественно получается. То есть просто по этому списку проходите, да, читаете, там автоматически происходит запись, нарезка, категоризация, заливка на Wikisклад и автоматическое подключение даже к вики-данным. То есть все это делается автоматически. Дальше для вики-словаря остается только найти этот файл и указать ссылку на него в статье. То есть вот здесь, к сожалению, автоматики пока нет. Так что есть Lingua Libre, lingualibre.fr, по-моему. То есть это французы разрабатывали. Так, вот еще можно сказать. Ну, вот, значит, семантические свойства представлены в виде 5 подпунктов. Это в основном значение самого слова. Если это иностранное слово, иноязычное, то перевод, соответственно, на русский язык. Там чаще всего будет более короткий и именно со ссылкой на перевод на русском языке. Если это русское слово, то оно более развернуто как-то описывается. Также то, что мне достаточно нравится, это пункты вот эти вот связей, синонимы, антонимы, гиперонимы, гипонимы. Если кто не знает, гиперонимы — это более широкое понятие, гипонимы — это более узкое понятие. И вот прошу обратить внимание на вот эту вот плашечку, которая появилась недавно во всех, я думаю, почти во всех статьях русского вики-словаря. Она является, ну, это пока как ружье, которое потом выстрелит в конце доклада, так что вот, просто имейте в виду. Значит, ну, в конце страницы мы видим такие разделы. Это родственные слова, которые показывают морфологические связи с другими словами. То есть слова с тем же корнем обычно, либо с той же основой. Этимология собрана из свободных источников. Здесь вот это самое такое Ориса, скажем, опасное место. То есть не знатоки лексикографии сюда лучше не соваться. Да, не соваться, чтобы не вызывать споры. То есть здесь лучше брать из авторитетных источников и как раз, чтобы не вызывать различные межнациональные розни там, и так далее. То есть чисто авторитетные приняты. Но тоже достаточно полезный раздел, который позволяет проследить историю языка, историю конкретных слов. Ну и достаточно большой раздел перевод. Здесь это в виде скрытого шаблона показано. Если открыть, то там вывалится большой список, в котором ссылки на единицы из других языков, но тоже в русском вики-словаре. Так, значит, необходимо сказать о том, как группируются единицы по страницам. То есть в вики-словаре принято, что на одной странице находятся все единицы, имеющие одинаковое написание. Если они из разных языков, если они по-разному произносятся, это все равно все собирается на одной странице. Вот, например, единица «замок», она может быть представлена в виде, например, двух амофонов, амонимов. Это «замок» и «замок». Они обе представлены на этой странице, но имеют разные разделы второго уровня. И вот они так различаются в написании, то есть видно по ударению, что они отличаются. Также мы здесь видим еще циферку 1 римскую. Она показывает, что с таким произношением «замок» есть еще на самом деле одна единица. Вот кто из присутствующих может догадаться, что это за единица такая, «замок»? Ну, около двери и замок.
И когда намок от дождя, может быть, нет? Вот, правильно. То есть замок существительное, это именно вот у двери. А второй вариант, это форма слова «замокнуть». Вот. То есть формы, в принципе, включаются в страницу, если они выглядят так же, как какое-то существующее слово. Если они не выглядят как существующее слово, в русском словаре не принято создавать под них отдельные страницы. Ведутся дискуссии, нужно ли создавать массово, например, перенаправления на имеющие статьи, но пока это не решено. А вот многие другие языковые разделы пошли по пути просто создавать все подряд. Вот английский, французский, там, малагасийский, который на третьем месте по общему количеству страниц. Они создают страницы вот под такие вот единицы, под формы слова. Поэтому в количественном отношении у них больше, но в качественном, так сказать, именно по словам, как по совокупности всех форм, у них может оказаться не так много. Вот, теперь перейдем к вики-данным. В начале страницы были одного из двух типов на вики-данных. Это страницы, которые описывают понятия. У понятий, соответственно, может быть какая-то метка, какое-то название на разных языках. То есть вики-данные признаны быть языконезависимыми, поэтому метки на всех языках планируются. Эти элементы имеют тип как бы Q, который относится именно к понятиям, к сущностям. В этих элементах, кроме меток, описаний, ну и синонимов, присутствуют также, например, свойства, относящиеся к этим понятиям, связывающие понятия между собой, ну и какие-то другие характеристики этих сущностей, задающие. Вот в частности, одно из популярных свойств подкласс, которое как раз показывает гиперонимию семантическую, то есть более общее понятие. То есть вот про понятие конференция, у него более общее понятие – это собрание, ну или событие. То есть вот то, что мы здесь собрались вместе, это некоторое событие. Также есть ссылки на проекты другие Викимедиа. Первоначально это были проекты именно статьи Википедии, то есть элемент связывал между собой различные языковые разделы Википедии и таким образом послужил заменой классическим интервикам. Потом добавились другие проекты, но, как вы видите, раздел Викисловарь пустой. Хотя, несомненно, есть статья «Конференция» в русском Викисловаре. Так вот, в прямом виде ссылки на статьи о словах нельзя вписывать в элементы, относящиеся к данному понятию. Ну, во-первых, потому что это разные величины, то есть понятие и языковая единица, они связаны между собой, но не эквивалентны. У одного понятия может быть разное количество слов, описывающее это понятие, и наоборот, одно слово может иметь несколько разных смыслов. То есть они относятся как много ко многим. Нельзя эквивалентно поставить одному элементу одно слово. К тому же непонятно, из какого языка же это слово брать. То есть даже в русском Викисловаре слову «конференция» может соответствовать любое из этих слов, которое тоже присутствует в русском Викисловаре, и какое из них выбрать в качестве ссылки, непонятно было бы. То есть вот здесь изначально была разрозненность между элементами викиданных и викисловарем. Так, ну еще другие типы страниц. Это, например, вот, собственно, свойства. Это отдельный вид страницы. У них есть свои метки, свои описания. Они имеют тип P, и у них могут даже свои свойства, то есть свойства, описывающие свойства. Также интересным элементом является ограничение, которые позволяют как-то контролировать качество связи между элементами. Они полуавтоматически поддерживаются, то есть можно указать, какие ограничения должны быть на конкретное свойство. Ну, например, что категория не может иметь дату рождения, что-нибудь такое. Реально такое свойство указать, что слово на русском языке, написанное кириллицей, не может внутри содержать букву на латинице? Или это уже работа со строками, викиданные такое не поддерживают? Ограничения пока работают на элементах. Я вот не слышал, чтобы ограничения хорошо работали с лексемами, о которых мы сейчас будем говорить, которые содержат именно языковые единицы.
это, наверное, дело будущего пока, и такие ограничения иметь. Это, скорее всего, будет даже построено не на внутренних вот этих вот методах движка, а на так называемых запросах. То есть с помощью запросов можно контролировать то или иное отклонение в введенных данных. Ну и вот появился новый тип страниц, так называемые лексемы. Они относятся не к сущности, а именно к слову. И так было заведено, что на одной странице Викиданных, на одной лексеме Викиданных нужно вводить информацию не только о конкретной строке символов, о конкретной лексеме, но и о такой лексеме, которая принадлежит одному языку. Здесь у нас получается небольшое несоответствие с вики-словарями, то есть если в странице вики-словаря может быть несколько языков, слова, пишущиеся одинаково, но на разных языках, это будут различные лексемы вики-данных. Также омонимы могут тоже разделиться на разные лексемы. Ну, например, потому что они имеют разные этимологии или разные парадигмы склонения. Это удобнее описывать, опять же, на разных страницах, так получается. И поэтому они тоже разделяются на разные лексемы. То есть напрямую опять мы не получаем соответствия между лексемами вики-данных и статьями вики-словаря. Это небольшая проблемка, она выливается в то, что сейчас явным образом как раз не связаны, ну через движок, по крайней мере, не связаны статьи вики-словаря и лексемы. Ну, как видите, тоже есть некоторые свойства лексикографические у данных лексем. Они имеют тип L, и они состоят на самом деле из 3 уровней. Первый уровень — это уровень лексемы, который описывает именно эту строку символов, к какому языку она принадлежит, к какой грамматической категории и так далее. Второй уровень — это значение, которое содержит значения, соответствующие данной строке символов. Их может быть несколько, несмотря на то, что я вот говорил, что омонимы разделяются. Все равно можно несколько значения писать в одной лексеме, ну, если они имеют другие одинаковые свойства, одинаковую этимологию, например, одинаковое склонение. И третий уровень — это формы. Он показывает, как склоняется данное слово, как оно видоизменяется. Соответственно, они вводятся как отдельные такие значения. Это все в вики-данных? Это в вики-данных, да, сейчас такое создано. И вот прошу обратить внимание, вот у меня гаджет включен в вики-данных, который показывает, кто создал данное свойство. И сейчас вы можете наблюдать на многих лексемах вики-данных вот такого создателя этих лексем. Недавно совершенно произошла массовая заливка слов в лексемы вики-данных. Участником, по-моему, русской Википедии, в словаре он не особо был активен, но нашелся вот такой активный участник, который помог данному процессу, создал код специальный. Ну, обсуждения были вместе с другими участниками вики-словаря, как это сделать более корректно, более полно и так далее. Участник Юрик. И на данный момент больше 50% русских слов, точнее говоря, русских существительных, перенесено, вся информация о них перенесена из русского вики-словаря в лексемы вики-данных. То есть, какую информацию вообще можно было перенести? Это значит, ну, собственно, само написание, грамматические свойства, то есть является ли оно существительным, к русскому языку принадлежит, неодушевленное, ну, вот все, что вы видите на слайде. Вся парадигма склонения перенесена из табличек, которые вы видели в статье вики-словаря, она перенесена в формы лексем вики-данных. Единственное, что не перенесено, это значение. Со значениями есть проблемка лицензионного характера. Все-таки вики-словари, они работают по лицензии CC BY-SA, то есть, которая обязывает указывать имя создателя данной информации. Вики-данные работают на лицензии CC0, которая не указывает имя создателя, то есть как бы информация полностью отчуждается и уже нет никаких ссылок на то, кто ее создал. Она более свободная, чем лицензия вики-словаря, поэтому напрямую переносить значения из вики-словаря в вики-данные не получится, лицензионное несоответствие. Ну, сейчас идут обсуждения о том, не согласятся ли все участники вики-словаря свои творения передать под лицензию CC0, и тогда можно было бы это перенести в лексем вики-данных. Но есть и другая идея.
связывать, ну, вообще говоря, так у меня на слайдах, по-моему, нету, лексемы Викиданных, они могут быть связаны с элементами Викиданных, ну, так же, как вообще сущности связаны с самим словом. То есть можно для каждого слова указывать в каждом значении, вот в значениях, есть, да, кроме просто толкования данного слова, можно указывать ссылку на элемент, который как раз данную сущность описывает. То есть каждой лексеме может соответствовать определенное количество сущностей, описывающих данную лексему. Так вот, идея в том, чтобы брать описание и, собственно, сами значения из элементов викиданных. То есть элементы, они сами построены по лицензии CC0, у них есть метка и описание, то есть, по сути дела, толкование этого слова, собрать список данных слов, например, русского языка для начала, которые, ну, например, начинаются на маленькую букву, то есть они являются нарицательными, и у которых есть какое-то пояснение. И вот эти вот пары, их просто ввести в значения в соответствующих лексемах. Ну и на самом деле такое средство было создано недавно. Ссылка там достаточно сложная, но я могу ее скинуть куда-нибудь, в которой можно в полуручном режиме, в игровом, так сказать, режиме переносить, заниматься таким переносом пояснений из элементов в лексемы викиданных. То есть вам предлагается элемент, предлагается лексема, вы выбираете, соответствуют ли они друг другу, то есть данная сущность описывает ли какое-нибудь значение данной лексемы, и просто кликаете либо «да» соответствует, и тогда автоматически создается новое значение, ссылка на элемент, либо «нет», тогда это исключается из пула рассмотрения. То есть, да. Время уже, в общем-то, вышло. Да. Но я хотел сказать, что второй способ я вроде бы понял, и его недостаток по сравнению с первым в том, что нужно в игровом режиме вот этот вот 400 тысяч слов умножить на число значений в словарной статье, делать вручную, либо все-таки договориться викисловарщикам, у которых не так много и можно договориться, и дать лицензию public domain на толкование, и спокойно ботом перенести все в викиданные и уже иметь красивую картинку викиданных со всеми значениями толкования. Да, безусловно, сложность есть, что это получается медленно. Согласен. Ну и последний слайд как раз, он показывает, чем же полезны лексемы, какую информацию можно извлекать в автоматическом виде из лексем викиданных. То есть любая страница викиданных, она является как бы записью в некоторой базе данных, ну или базе знаний более общая, и к ней можно делать различного вида запросы к этим записям. Запросы, ну, пока что пишутся в таком не очень читаемом виде, но какие-то продвижения делаются с тем, чтобы делать это более простым. Ну, вот здесь приведен пример запроса, который выдает все слова русского языка, в которых буквы расположены в алфавитном порядке. То есть нет такого, что после Б идет А, например. Ну, здесь приведен только первый результат, хотя видно, что их на самом деле получается 47 с длиной не меньше 5 букв в слове. И вот такого вида запросы можно делать для получения интересной информации о словах, либо для получения какой-то контролирующей информации о качестве, то есть вот как раз проверки, не существует ли внутри русского слова какой-то латинской буквы. Это все можно сделать с помощью вот таких запросов. И в автоматическом виде сгенерировать список либо вот нарушений, которые можно тут же поправить, ну, кликнув на ссылку, соответственно, откроется страничка, в которой вы можете это исправление внести. И потом, перестроив, увидеть, что этот результат воспринялся, и теперь таких ошибок нет. Либо вот разного вида статистику интересную строить. И это делается на лету из тех данных, которые уже введены в викиданные, что не очень просто было бы сделать в обычных статьях вики-словаря. Ну вот это что касается преимуществ лексем. Ну, о недостатках, наверное, основным недостатком является более сложное введение этой информации. То есть, если редактирование страниц вики-словаря представляет собой редактирование простого вики-текста, то редактирование лексем, оно больше похоже на редактирование базы данных. Нужно вводить новые свойства, изменять их значения.
Ну и может быть кому-то это покажется более сложным. Но зато получаются данные более структурированные и, наверное, меньше ошибок. То есть вот такие плюсы-минусы между двумя различными подходами к ведению лексикографической информации мы имеем. Ну и в будущем планируется все-таки каким-то образом связать эти две области. То есть все-таки есть планы о том, чтобы получать информацию, фактическую информацию из лексем Викиданных и использовать ее в статьях Викисловаря. То есть чтобы не было такого, что информация введена 2 раза в статье и в лексеме. А можно вместо введенной информации в статье сделать ссылку на конкретное свойство из лексем и просто подгружать эту информацию в соответствующую статью. Таким образом получается автоматическая синхронизация, исключается дублирование. Ну и как основное преимущество Викиданных, эту информацию можно использовать во многих местах одновременно, то есть сразу во всех, например, в языковых разделах Викисловарей можно использовать информацию о русском слове. Не нужно ее вводить 170 раз в различные статьи. А ее можно один раз, сделав доступ к соответствующей лексеме, получить и сгенерировать практически автоматически новую статью. Спасибо за внимание.